Стреляли, давай. Да. Зайца гоняли, вон и Рудольф, сначала спроси, как он стрелял. Шамиль, как ты? Расскажи, как ты стрелял. Ну как, можно было стволами по башке уебать, можно было не стрелять. Чуть не раздавил, блядь. Ой. А так, как впечатление-то охот сегодняшний? Охуительно. Давай рассказывай, как ты. Как, ну? Нормально. Мимо меня пробегал, я, можно сказать, один раз видел, другой раз не видел, после вот Шамиля, как он стрелял. А потом под вечер еще раз стрелял я. Ну, далековато, не попал. Ну все.